Друзья, товарищи, показываю. Постоянно что-то стучит. Стучит, уже поменял шар, уже поменял. Наконечники рулевые. Но что-то стучит. Сейчас покажу, что стучит. Водичка у меня здесь. Водичка. Течет с турбины, кстати. С патрубка. Подводящая здесь. Ну и короче, что стучит? А стучит у нас подшипничек. Вот смотрите. И звук такой поганый машины на всех ямках. Тынь-тынь-тынь-тынь. Вот такая история. Замена подшипника нужна. Заказал подшипник СКФ. Буду ставить. Но не сегодня. Я надеюсь, что товарищ записал, что пробка сливная. Надо сливать масло с коробки, чтобы достать полуось. Вот. Походу, это пробка. Вот. Вот такой ключик. Квадратный. Я вытащил, кстати. Обломался у меня там удлинитель маленький для большой трещотки. Вытащил из него. Буду его использовать. Тут. Кстати, масло еще текло у меня. Сейчас тоже течет. Вот видите, похоже, из-под датчика. Вот красиво так сделал, не видно ни хрена. Вот из-под датчика давления масла. Вот он. Вот этот вот датчик давления масла. Сейчас фокусируемся. Вот мокрый. Потом болт. Вот этот вот был мокрый, который рядом с электронным щупом по центру видео находится. Вот этот был откручен, из-под него тоже текло, зажал, но все равно что-то мокрое, все равно болты какие-то мокрые. Может, еще какая-то причина есть, будем искать со временем.